своем коттеджном поселке Писателей Форест мы приняли решение, что будем ставить только дровяные камины, никакие виртуальные, там, 3D, газовые, симуляции, ничего такого применять не будем, только дровяной камин, потому что только он дает такое ощущение энергии, такое ощущение комфорта, уюта. Никакой другой камин с ним не сравнится. В этом конкретно камине размеры топки 80 на 60 сантиметров, плюс оно в высоту около 60 сантиметров, что дает потрясающий визуальный эффект. Еще важный момент. Топка полностью закрытая, то есть у нее приток воздуха снаружи происходит через специальную трубу, которая заложена под стяжкой, и выброс уже отработанного газа через дымоход, который проходит через кровлю. То есть тем самым мы не нарушаем баланс воздуха внутри помещения и исключаем какие-то запаховые моменты, которые некоторых людей смущают.